Салям алейкум, добрый вечер. В прямом эфире телеканала АТР, как каждую среду, программа «Крымский вопрос». И сегодня у нас в гостях министр образования Украины Сергей Квит. Приветствую вас, Сергей. Добрый вечер. Я не совру и не буду подхалимом, если скажу, что Министерство образования одно из таких ведомств, которое что-то реально делает для Крыма, для крымских татар. И Сергей гость не случайный, поэтому и очень много вопросов накопилось, чисто практических. Но я бы хотел начать передачу с такого общеобразовательного, что ли, вопроса. Вы наверняка отслеживаете ситуацию с вузами Крыма, со школами Крыма, что там происходит. Вот почти 2 года аннексии. Что изменилось в крымском образовании, на ваш взгляд, за эти 2 года? Что удалось сделать там России, и в какую сторону эти перемены? Ну, вы знаете, что, конечно, я считаю, что не в хорошую сторону, а в смысле такой информационной изоляции. Потому что Крым – это оккупированная территория, и мы еще имеем фактически оккупированные территории на Донбассе. И я считаю, что вот эта, как сказать, хмара, то есть туча вот эта вот такая информационная, она Крым накрыла хорошо. В том смысле, что как медиа, так и образование. То есть это часть информационного поля России. И пропагандистской войны тоже. Это все пропаганда. То есть вся гуманитарная сфера – это пропаганда. И это и образование, очевидно, и медиа. И поэтому я думаю, что все эти перемены не к хорошему, потому что что стараемся делать мы в Украине? Мы стараемся быть открытыми, мы стараемся давать разные источники информации. И деятельность образовательной сферы и сфера медиа – это такие сферы, которые очень пересекаются. Вам это хорошо видно? Вы журналист я сам журналист, конечно, да. То есть, поэтому вопрос свободы слова, вопрос того, что человек должен воспитываться в критическом мышлении, что он должен критично мыслить с самого детства и уметь отстаивать свою точку зрения. Это то, что мы учим, стараемся так делать. Да? Это тоже не просто все изменить. Со школы, с начальной школы. И это то, что сопровождает человека на протяжении всей жизни, в какой медиасфере он живет. Поэтому критическое мышление и формирование своей точки зрения, которую человек должен отстаивать, это то, что... Это ваше направление, которое то, на чем мы стоим. Вы как министр проповедуете такую политику. Да? То есть это западный тип образования. Это работа с источниками и критическое осмысление, и собственной точки зрения и так далее. И открытость миру, потому что это мы идем... Если мы открыты, мы конкурентно сдатнее. Извините, по-русски. Конкурентно способны. Если мы говорим, что у нас есть какие-то внутренние стандарты качества, в том числе в образовании, это означает, что мы стоим на засадах самоизоляции, и это означает, что мы не двигаемся вперед. Вот, к сожалению, то, что мы видим в России, это все больше и больше самоизоляция. То, что мы видим в Украине, это все большая открытость. Мы хотим знать, как живут люди, и мы готовы показывать, как мы живем. Ну а можно ли, Сергей, сказать, что в Крыму происходит такое возвращение в образовательный, к образовательным стандартам Советского Союза? Ну, это не всегда так. Не всегда так, потому что нужно сказать, если мы ведем речь, допустим, о хороших университетах, всегда есть какие-то научные школы. Есть интеллигентные люди. Мы их не видим, мы их не знаем. Потому что если мы сравним медиапространство теперешней России и Советского Союза времен перестройки, то во время перестройки мы знали интеллектуалов, мы знали писателей, романы которых и поэзии мы читали. Мы знали диссидентов, и с ними можно было общаться онлайн. И сейчас этого нету. То есть мы не видим интеллигентных людей. Они где-то есть, они должны быть. В Крыму есть профессура? Сохранилась в крымских вузах та профессура, которую вы знали при украинской образовательной системе? Конечно, она сохранилась, но все больше переезжает на другие территории Украины. И, допустим, мы пошли навстречу университету, который имел название имени Вернадского. В 2014 году уже Крым был аннексирован, и мы согласились на то, чтобы открыть спецраду
по захисту, по защите диссертации, как раз там, где Диссертационный совет. Да, там, где фигурировала крымско-татарская литература, раньше такого не было. И мы знаем, что эти люди для того, чтобы защищать диссертации, этот совет приезжал на территорию неоккупированной Украины, там проводил заседания и защиты. И эти люди в основном уже все переехали на А их территорию начали Украины. выдавливать с вузов. Да, конечно. За что? За идеологию? Конечно. И сейчас у нас есть один из проектов. Вы знаете, что у нас уже 18 университетов мы перевели с оккупированных территорий. Включая Донбасс? И Это Донбасс только. И мы думаем, что сейчас 19-й это будет как раз университет имени Вернадского. И в Киеве мы надеемся, что он начнет свою работу. В Киеве, не в Херсоне, в Киеве. В Киеве. Ну, такое решение они приняли. В Киеве, я думаю, что, возможно, это оптимально. Ну и мы контактируем с многими людьми в Крыму. Я лично, у меня есть друзья, допустим. Да? Я знаю ситуацию, допустим, с украиноязычными классами, как тяжело родителям их отстаивать, но не отстаивайте, их дети ходят в украиноязычный класс моих друзей в Симферополе. Это очень непросто, и это делает проблемы родителям, где бы они ни работали. То есть, конечно, это на самом деле нету разницы между авторитаризмом и тоталитаризмом. Нету. По сути, нету. То, что происходит в России, это самые карикатурные формы, которые можно придумать. Есть очень хорошая работа, американская, она считается классическая, мне кажется, 54 или 56 года, про разные типы общества. И они показывают, что есть общество, допустим, либеральное, есть общество там, социальной ответственности, авторитарное и тоталитарное. И американцы, я был очень удивлен, когда я впервые прочитал, они трактовали Советский Союз как тоталитарное, а нацистскую Германию как авторитарное. То есть я с детства, который я вот смотрел фильмы про Ну, войну, они тип правления разбирали просто, не да? только. На самом деле Гитлер никогда не мог полностью контролировать медиа, потому что традиции свободы слова и свободы до какого-то журналистики... момента все-таки. Нет. Сталин, он он абсолютно контролировал, но Гитлер нет. Хорошо. Все равно это, в принципе, одно и то же. По большому счету. Это одно и то же. По большому счету это одно и то же. Значит, по результату, скажем так, уничтожения людей. Да. Я бы хотел продолжить разговор про крымские университеты. Вы, наверное, знаете, что в Крыму существует институт такой КИПУ, который называется. Его в народе всегда называли Крымско-татарским институтом. Да. Там есть ректор Физий Якубов, который герой Украины. И входил в свое время там, в сотню самых влиятельных или почетных людей Украины, получил звание Героя Украины. Вы понимаете, да, что сейчас он остается на этом посту и, в общем-то, представляет уже как бы, российскую власть. Да? Но, тем не менее, там остались крымские татары-преподаватели. Некоторые оттуда были выдавлены. А студенты тоже, это в основном крымские татары, так сложилось. Да? Не кажется ли вам, что можно было бы попробовать вслед за ТНУ перевести в Киев или в другой город Украины и КИПУ? Потому что это вуз, который на протяжении 20 лет был кузницей кадров для крымских татар, в том числе и по крымско-татарской литературе. Да. Я знаю, потому что там и преподавали, и преподают мои знакомые, так что я знаю. Вот. Я бы не обвинял, не спешил бы обвинять людей, которые работают в таких условиях. Это очень непросто. Нет, давайте более оставим это в стороне немножко. Поэтому этот этичный момент, это очень непросто. Поэтому, смотрите, мы когда переводили все эти вузы, и мы еще перевели с оккупированных территорий Донбасса 10 академических институтов. Главное, это было их желание. Они создавали какой-то оргкомитет, куда входили студенческие активисты, преподаватели и кто-то с администрацией. Подождите, Сергей. Я имею в виду, что мы никогда не давали... В Крыму сейчас создать инициативную группу из преподавателей КИПУ, это значит ФСБ пойти. Да, я понимаю. Да. И поэтому, когда мы говорим о, допустим, университете имени Вернадского, да, есть какая-то группа людей, которые активно этим занимаются. И у них есть значительная часть преподавателей, которая переехала на территорию, в іншие регионы Украины, в другие регионы Украины, поэтому там есть кому заниматься. Да? И я думаю, что иногда это нужно, сохранять бренд университета. Конечно. А иногда в каких-то ситуациях я думаю, что, может, мы создадим какой-то университет, посмотрим, как он работает,
для того, чтобы он действительно имел лицо Крымского университета, Вот смотрите, на который бы ориентировались крымчане. хорошо, но я говорю про крымских татар в данном Так, частном так, случае, да. поскольку это крымско-татарский вуз, так побольше, Да, ну там да, русские люди тоже учились здесь, и студенты, Да, да. и украинцы, да, но все-таки там большая часть студентов всегда была крымские татары. Допустим, если к вам обратится инициативная группа бывших всё или сделаем, действующих чтобы помочь. преподавателей КИПУ, вы сможете сделаем, всё попробовать сделаем. возродить этот университет Мы здесь? все сделаем, чтобы помочь. Это единственное, что я сейчас могу сказать. Все сделаем. То есть, что мы можем? То есть мы будем, допустим, искать помещение, да? Мы можем принять какой-то специальный закон или принять какие-то подзаконные акты. То есть мы это все Ну, можем ПТНУ сделать. вы же делаете это всё? Ну, сейчас мы смотрим, допустим, вот первое, что мы поинтересовались, или он остался в наших реестрах. Так? Он остался. То есть, но мы изменили, новый юридический адрес должен быть. Так? Мы подумали и дали адрес нашего министерства, да, для начала. А сейчас мы смотрим, какие помещения могут быть и так далее. То есть все, что в организационном плане нужно, все мы будем делать, конечно. Ну, я вам верю в том плане, что особенно в последнее время достаточно много действий предпринимается вашим министерством, и о них я хотел бы сейчас поговорить, потому что они важны для наших телезрителей, для их детей, для школьников, которые заканчивают сейчас школы в Крыму, и для студентов, которые учатся или думают, куда поступать. С чего начнем? Со школьников, которые готовятся Это все поступать? связано. То есть, если это одна тема, на Окей, самом давайте, деле. давайте Да. по возрасту просто. Давайте, Вот школьники, школьник да. заканчивает Да. школу. Да. Вот в этом году он пошел На сейчас. что бы я хотел обратить внимание? Значит, наша задача была, и мы общались со многими активистами, и в том числе крымско-татарского народа, и в том числе с разными, очень разными активистами, и журналистами, и людьми, которые болеют за дело. Вот, значит, нам нужно было в этом году сделать наиболее такой режим дружественный для того, чтобы открыть больше возможностей для детей, которые крымчан, заканчивают школу и хотят вступать. В чем проблема главная? Теперь они могут показать только документы, которые выданы оккупационной властью, которые мы не Ну, признаем. юридически вы их не можете признавать, это И мы понятно, да. не признаем ни под каким соусом. И поэтому что мы сделали? У нас на веб-сайте нашего министерства есть список школ, и эти школы есть в каждой области, куда можно обращаться для того, чтобы прикрепиться к ним и учиться дистанционно. Или, в зависимости от ситуации, для того, чтобы прикрепиться и, допустим, экстерном сдавать экзамен. Это можно делать онлайн, Это можно сделать онлайн. то есть приезжать не обязательно. В данном случае не обязательно. В какой-то момент где-то нужно будет приехать. Но поступить в эту школу экстерном можно. Да. То есть обучаясь, допустим, обучаясь в крымской школе, Да. не привлекая внимания к себе спецслужб, да, которые уже дошкольников там тоже добрались, заставляют Да, их там, политизируют тоже, да, человек может, не светясь, грубо говоря, тогда обучаться, равно параллельно сдавать обучаться экзамены в может, украинской школе. но в какой-то момент все равно когда-то нужно Нет, будет это приехать. понятно, Потому что, да. Но процесс существует может этот идти человек или спокойно, нет. чтобы человека не дергали, да, до определенного Поэтому момента, да. есть список школ, там, где мы предлагаем онлайн, и там, где мы предлагаем экстернат. Вот общайтесь Экстернат с ними. это как? Экстернат это, допустим, вам нужно получить аттестат украинский. То есть вы, допустим, учитесь в Крыму, немножко отличается программа, да, и документ, который вы получаете в Крыму, мы не признаем. То есть вы можете приехать и сказать, что вот мы договориться, или дистанционно договориться, или все равно, рано или поздно все равно нужно будет объявиться, и сказать, что мы хотим сдать экзамены экстерном. В этой школе еще раньше можно прикрепиться, вас будут ждать, вы приедете и вы будете сдавать. Конечно, это не будет такая сдача патагонная, что критические прямо будут требования. Конечно, Потому что программы разные все-таки. Программы разные. Мы будем идти навстречу, конечно. Да? Мы будем смотреть, то есть какие там достижения были там, и так далее. Но это возможность легально получить наши документы. То есть вы будете, я понял, то есть вы Да. будете смотреть в аттестат, выданный в Крыму, не как на документ, Да, а как да. просто вы будете Да, рассматривать, что вот человек хорошо учился, да? Да. И исходя из этого, как бы думать, к чему он склонен. там. И надо формально сдать экзамены, и будет сдача экзаменов. То есть это... Когда экзамены начинаются? Нужно контактировать, потому что у нас есть... как сказать, часть это зовнішнє незалежне оцінювання, то есть это аттестация независимая.
и на нее тоже нужно записываться. То есть тот человек, я хочу подчеркнуть, тот человек, который хочет вступить в университет украинский, он просто должен поинтересоваться, зайти на сайт. Можно написать мне лично, да? Можно Даже написать, так? ну, конечно. А там есть адрес ваш? Конечно. На сайте есть мой адрес, можно написать мне на Facebook, допустим. Я дам ответ. Можно написать на адрес министерства. Можно найти вот этот список школ и обратиться в какую-то школу. Да? И вся информация... Сергей, дадим вы всю гарантируете, информацию, что да. не будет формализма, не будет отказов, не будет говорить, нет. перезвоните завтра, Не там будет, вы нет, нам не нет. нужны, идите в другую школу. Нет. Ну, давайте мне. Можно мне написать, если неизвестно, куда писать. Фамилию министра там, допустим, легче найти. Но можно обращаться в эти школы. Да? Потом дальше. Мы уже утвердили на правительстве и внесли в Верховный Совет законопроект, который касается крымчан, которые хотят вступать в украинские университеты. Значит, там есть две позиции. То есть первая позиция – это как мы можем обходить вот этот критический вопрос документов от оккупационной власти. Министерство наше, согласно этому закону, имеет право разработать порядок признания не документов, а квалификаций. То есть, интересный момент, да, юридический. Да, квалификации. Поэтому иногда это можно сделать частично на основании каких-то документов, которые будут приведены. Это может быть собеседование, это может где-то быть А процедура прорабатывается? Да, или да. Это еще не готово? Нет, это моментально мы это сделаем, это очень просто. Нам главное, чтобы был закон. Когда он будет? Ну, я думаю, что это будет скоро, потому что крымские проблемы, они в фокусе внимания у нас находятся. И поэтому, если, допустим, этот закон уже в Верховном Совете, я просто могу попросить лично Гройсмана, нашего голову Верховной Рады, я могу обратиться к Рифату Абдурахмановичу, допустим, который почестный профессор нашего университета, где я работаю, Киево-Могилянской академии. То есть, и это мы можем вынести. То есть это не проблема. Я думаю, в ближнем времени он будет принятый. После этого мы моментально выдаем вот этот порядок. И второй главный вопрос, который там есть, то есть это два главных вопроса, это квоты для крымчан. Это тоже очень важно. Потому что нужны квоты. Очень интересная тема. Да, потому Где что нужны какие? квоты. А какие квоты? Мы должны пообщаться с вами, мы должны пообщаться с активистами разными, с Меджлисом. Нам надо посоветоваться. Потому что по количеству или как? По количеству, конечно. Потому что дистанция в разнице подготовки, да, программы школьной в Крыму и в Украине, в оккупированном Крыму и в Украине, достаточно разные. Требования по украинскому языку. Опять-таки, я с трудом с вами общаюсь по-русски. Ну, потому что вы украиномовный. Да. И я понимаю, что эти проблемы будут углубляться. Да, не преподают же, но вы говорите, там несколько классов есть, но это не решение вопроса. Это не решает вопрос. Да. У нас высокие требования. То есть есть какие-то вопросы, которые нужно преодолеть. У нас есть уже такой опыт, потому что у нас есть такое понятие, как зарубежный украинец. Тобто человек, который... То есть есть критерии, по которым вы можете принимать экзамены, как по стандартам зарубежных украинцев? Нет. Я имею в виду, что практика... У нас для зарубежных украинцев есть квоты. В данном выпадке крымчане не зарубежные, но очень специальная находящиеся ситуация. в таких подобных условиях. Да. И поэтому я думаю, что это будут квоты специально для крымчан. И мы мы определим эти квоты. Вот, и я думаю, что в этом году мы значительно облегчим вот этот путь, как крымчане могут вступать в наши университеты. Потому что в 2014 году было легче. Тогда те люди, которые, допустим, переводились, они могли показать наши документы украинские. Сейчас они уже не успели, могут показать. Да. Сейчас нет. Уже один год прошел, когда они могут показать документы. Да? Ну, потому что уже у них нет этих документов. Но вы вырабатываете тот механизм, и он будет принят, как я вас понял, где учеба на территории Крыма будет учитываться не по формальным признакам, но по содержательным, по фактическим признакам. Да? И там, где, допустим, есть разница в программах, то мы будем идти, конечно, навстречу. Вот украинский язык. Понятно, что придется учиться все равно по-украински. Но вы оставляете возможность, допустим, не сдавать украинский язык сразу, сдавать его потом, или не сдавать вообще в процессе обучаться, да? Ну, конечно. То есть такого барьера не будет. То есть вы понимаете сейчас, какая
я так думаю, пропаганда, да, что не надо идти учиться в Украину. Ну, во-первых, это вражеская, бандеровская, фашистская страна. Ну, это первое, да. Ну, вне крымских всяких татар, сомнений, абсолютно, крымских да. татар тут не проведешь вокруг пальца. Вот. Но опасения существуют какие? Что придется сдавать украинский язык, который вот сейчас уже там практически не преподается, да, хотя формально является государственным, да. Да. И это вы гарантируете, что этого препятствия оно не будет, этого препятствия Этого не будет? препятствия при поступлении не будет, но требования будут, поэтому учить нужно. И я думаю, в этом никакой трагедии нет. Нет, трагедия Абсолютно. только в том, чтобы Да. человек... Это знаете, как мой папа, который жил в ссылке в Узбекистане, тогда как все крымские татары, приехал в российский вуз сдавать экзамены, и там был английский язык. А его в селе Уйчино Магаданской области не преподавали. Там физрук преподавал 2 месяца, и Да, все. да. И отцу пришлось учить за 3 месяца язык, он выучил, так и сдал. Но экзамена на входе не будет такого, да? Нет, украинскому? никаких целью всех наших вот этих шагов, про что я говорю, это создание возможностей для крымчан вступать в украинские университеты. Это возможности. То есть целью не создавать препятствия, а возможности. наоборот, Но да. требования дальше при учебе Это уже понятно. определенные Это требования будут. понятно. И особые требования. У нас уже больше намного требований по английскому языку. Как в школе. У нас в школе уже больше часов на английский язык. Вот, и мы... Это целая программа есть английского языка. И также в университете, когда студент заканчивает университет, он должен владеть на уровне Ну, B2, на уровне B2, европейского B2, то есть, среднего да. студента. Да. Поэтому английский язык тоже это те требования, которые возрастают. Какие вузы, в каких вузах будет преподаваться крымско-татарские дисциплины? Филология, литература, Ну, вы знаете, язык и так далее. я вам скажу так, что это должна быть инициатива самих крымских татар. Я думаю, что Меджлис об этом думает. И я так скажу, что так как я знаю, в Киеве, допустим, конечно, тот вуз, где наибольше присутствует крымско-татарский язык, культура, история и так далее, это Киевский национальный университет имени Тараса Шевченко. И, кстати, вот этот университет имени Вернадского, он создавался как филиал университета Святого А вы знаете, Владимира. кстати, что там... Это федеральные, так Что называемые. там мы делали репортаж, наш Да, телеканал да. ТР делал репортаж с кафедры там, или факультета, я боюсь соврать, крымско-татарской словесности, филологии. Там много украинцев, Да. которые на крымско-татарском языке там разговаривали. Я вам скажу, тут есть проблема. И второй университет, который бы я рекомендовал, конечно, это Киево-Могилянская академия. У нас всегда было много крымских татар. У нас маленький университет, допустим, до 3500 Ну, студентов. маленький по количеству, но По очень количеству. весомый по качеству. Ну, да. И что у нас есть? У нас есть наибольшая в Европе коллекция ориенталистская, то есть восточная да. коллекция, которая приблизительно на 80% она тюркская и Коллекция чего? Литературы? Нет, это коллекция литература, это артефакты. У нас есть столы крымско-татарских ханов. Вы знаете, что такое стол крымско-татарского хана? Да? Ну, это такая очень красивая чеканная бляха, которую можно было положить на что-нибудь и уже на ней, допустим, Ну, кушать. это большой поднос. Да, но это настоящие артефакты. И есть, допустим, карты, есть книги, есть какие-то очень интересные вещи с быта. То есть это самая большая в Европе коллекция, которая нам была подарена профессором Прицаком с Гарварда. Это украинского происхождения профессор, который это личная его коллекция. И для нас была проблема втянуть, залучить крымско-татарских студентов, чтобы они ею занимались. То есть они в основном не хотели быть гуманитариями, в основном они хотели быть юристами, допустим. Да? Они хотели заниматься бизнесом, то есть они очень деловые люди. Да? И проблема была, чтобы найти тех людей, которые были бы крымскими татарами, которые бы владели языком. А я вам подскажу способ. И чтобы они развивали именно гуманитарную сферу. Я считаю, это очень важно. Да, это важно. Я со многими людьми тут в Киеве разговариваю. Нужны филологи, нужны искусствоведы и так далее, и так далее. Я вам подскажу вариант. Давайте. Выделяйте квоты в Могилянке, выделяйте квоты в КНУ, во всех престижных вузах. И туда пойдут люди целенаправленно, которые хотят поступить, закончить с европейским, с украинским дипломом и учиться, иметь возможность учиться в Европе. Что, кстати, очень важно, потому что из Крыма уехать учиться в Европу. Все. Вы говорите об изоляции. Это реальная изоляция умов. Да, я также хотел сказать, мы этим и занимаемся. Я имею в виду политика наша относительно квот. Также очень важно у нас политика открытости. То есть мы заохочуємо
мы стараемся как можно больше посылать наших студентов и преподавателей на Запад, чтобы они стажировались, чтобы они учились. Но чтобы это они нормально, это ваш повышали путь, да, квалификацию. на открытость. И поэтому, конечно, если крымчане будут ехать в украинские университеты, дальше у У них будут, есть возможность продолжать образование в хороших западных вузах в меру своих да, способностей. я имею в виду, прежде всего, Западная Европа, Северная Америка, есть контакты с Австралией, ну и так далее. Ну, потому что сейчас даже вот в Москве вузы, да, у них все меньше контактов с западными университетами, ну, не хотят они сотрудничать в том объеме, как было раньше, да, когда открытой была Россия. А уж в Крыму-то подавно, да, во-первых, дипломы не признаются, то есть нет продолжения образования. Есть Если такое, можно диплом, условно, МГУ еще куда-то приехать и подтвердить, то там это вообще не признается в принципе диплом, как будто ты не учился. Ну, то есть вы окно в мир для крымских студентов. Да, но все это задание, это дело в руках самих крымчан. Это нужно понимать. То есть мы даем возможности, но да, дальше... конечно, безусловно, если человек не хочет, он не поступит. Да, но я вас уверяю, что особенно сейчас, когда уже многие люди поняли, насколько изолирован Крым, в том числе и в вопросах образования. Мы имеем примеры вот этих дипломов, которые и с Крыма, и с оккупированных территорий Донбасса, то это обман очень часто. То есть людям дают вроде бы, допустим, диплом какой-то там краснодарский, но все равно, если этот диплом аккуратно рассмотреть, там где-то какая-то приписочка есть, да, что он не совсем краснодарский. Нет, ну вы просто... И поэтому этот диплом я понимаю, невозможно то есть, я имею в виду, признать, что, наверное, и вам больше всех понятно, что к вам поедут студенты, наиболее талантливые, которые хотят получить не просто украинское даже образование, не в обиду ему будет сказано, но повысить там или расширить свой профессиональный уровень. Мы бы очень уровень. открыть дорогу именно таким студентам. Обмен увеличивается у вас с Европой, конечно, с Америкой? Конечно. Но не только с Европой, с Америкой. Я имею в виду не только с странами так называемой старой Европы, да, вот это, допустим, Англия, Франция, ну, и Восточная Европа, там хороший универ. Да, есть хорошие университеты у нас и контакты, и, допустим, с Польшей, в Чехии хорошие университеты. Прибалтика, Вильнюс, вполне. Да. Вот. Мы еще не затронули маленький такой вопрос, но важный. Вот кто сейчас учится, они как могут перевестись, если у них такое желание появится, увидев вот наш эфир тем более? Они могут как-то перевестись, студенты, с первого, второго, третьего курса? Да, потому что вот этот закон, он говорит о том, что мы будем признавать квалификации. Понимаете? То есть, в принципе, если бы кто-то хотел очень перевестись, мы бы нашли путь. Да? Допустим, если студент учится на втором курсе, и он имеет только документы от оккупационной власти, то мы бы могли посоветовать, если человек очень хочет, да, что он может вступать на первый курс, и потом мы ему засчитаем то, что он прошел, допустим. То есть он поступает как бы на первый, но потом вы защитой переводите его на третий, допустим, если он сдает экзамен. Нужно очень постараться. Это нужно очень постараться, потому что это не автоматически, все равно нужно посмотреть, как это он для знает. тех, кто поступил после. Да. После то есть какие-то возможности все время есть, но эти возможности очень утруднены, и этот человек очень должен старательно Но вы идти, должны им очень помогать. Да. Ну, у нас, я вам скажу, что у нас практически нету жалоб на то, что кто-то очень хотел поступить, и мы ему не помогли. Но и вы лично, если будет какая-то тупиковая ситуация, ваши помощники, вы лично вмешаетесь и поможете человеку, который... Это можно делать через Минжлис. Вот. Можно мне писать, как я сказал, и я буду отвечать. Я отвечаю на все письма, так что нет вопросов. Ну, что же, это очень важно. Осталось только дождаться, когда закон будет принят этот. Да. Ну, Давайте будем контролировать вместе, как он будет принят. Потому что у нас сейчас перипетии такого политического характера, что, в принципе, нормальное для демократического общества. Вот. Но я думаю, что мы не будем упускать из внимания вот эти вопросы. И где-то, я надеюсь, уже в марте месяце, что мы будем иметь этот закон. Ну что, остается только пожелать вам удачи, поскольку у вас не просто там ответственная, суперответственная должность, потому что идет битва за умы. Вы же понимаете, что российская пропаганда и российское государство, оно пытается туда к себе забрать этих студентов, хотя тоже проблемы есть, да, но вы должны стать более притягательными, вы должны стать привлекательными для молодежи. Потому что это будущее. Потому что все пройдет, а молодежь крымская и крымско-татарская останется. Я благодарю вас за сегодняшний эфир. С нами был министр образования Украины Сергей Квит. Пожелаем ему удачи во всех его начинаниях. Спасибо и вам, и вашему телеканалу, и вашим всем зрителям. Я тоже хочу пожелать всего самого хорошего. И старайтесь, и удачи вам.
и побед. Побед. То есть я желаю, чтобы вы шли от одной победы к другой. И будем идти вместе. Спасибо. Всего доброго. До следующей среды.